Таким образом, пока мы переходим к лечению, что нам надо знать? Постараться определить источник кашля. То ли это задний ринит или синдром постназального затекания, аденоидит, то ли это фарингит, ларингит, для которого характерен такой грубый лающий характер кашля, или это все-таки раздражение кашлевого центра. И мы договорились с вами, я надеюсь уже, что будем не лечить кашель, а увеличивать его эффективность, если мы все-таки видим, что в бронхах есть мокрота и надо ее оттуда выводить. Это важно. Какие факторы влияют на эффективность кашля и что родители могут сделать на домашнем этапе для того, чтобы ребенок лучше, качественнее откашливался? Повлиять на силу кашлевого толчка. Как мы здесь с вами можем это сделать? В игровой форме маленьким детям предлагаем задувать свечки или запускать мыльные пузыри. То есть надо произвольно глубоко дышать, увеличивая объем вдыхаемого воздуха и увеличивать экскурсию диафрагмы и работу мышц. Если ребенок все равно не может откашливаться эффективно, он гоняет мокроту в трахее, в верхних дыхательных путях, вы ее слышите, но ребенок ее не откашливает. Тогда надо нажать на корень языка, чтобы помочь малышу откашляться. Либо попросить уже более старшего возраста деток покашлять произвольно после дренажного положения. О них мы поговорим в конце нашей встречи. И можем повлиять на качество мокроты. Если мокроты много, она густая, это будут одни препараты. Если она жидкая, это будут другие препараты, или даже не препараты, а просто дренажные упражнения. И в данной ситуации, конечно, увлажнение воздуха для нас очень важно. Вот где, наверное, место для всех тех бабушкиных средств, как я их называю, которыми родители очень любят пользоваться. Как мы можем эффективно воздействовать на мокроту? Нам надо помочь ребенку откашляться. Нам надо сделать так, чтобы мокрота стала более жидкой, чтобы она лучше выходила из дыхательных путей. Это невозможно без достаточного количества выпиваемой жидкости. Это очень важно. Если ребенок не хочет пить, то грамотно ему увлажнить мокроту крайне сложно бывает. Затем чистый увлажненный воздух в спальне, проветривание. Это тоже крайне важный момент, потому что некоторые родители закупоривают окна, двери, включают все обогреватели, которые есть в доме, когда малыш болеет. Это неправильно. Для нашей слизистой крайне важно, чтобы был чистый увлажненный воздух. Вот место увлажнителей, вот место паровых ингаляций. Увлажнить слизистую, помочь мокроте стать более влажной. И восстановить проходимость бронхов тоже важно. Если бронхи забиты этой густой мокротой, и ребенок ее не может откашлять, опять же, мы упираемся в стенку, мы не можем вылечить кашель, поскольку кашель защитный механизм, и ребенок будет пытаться эту мокроту вывести. Ну и это же относится и к обструктивному синдрому, отдельная история, но если есть обструкция, бронхоспазм, то тоже пока врач не назначит бронхолитические препараты, мокрота из узких бронхов будет выходить медленнее, хуже, и эффект от препаратов и от методов народной медицины будет недостаточен. Таким образом, надо рекомендовать малышу или помогать малышу обильное питье, проветривание, тепло на грудную клетку. Я бы, скажем так, осторожно относилась к резко пахнущим всем, с резкими запахами растираниям, поскольку очень много атопиков, аллергиков, и часто бывают бронхоспазм, который спровоцирован, скажем, горчишниками или какими-то ингаляциями эвкалипта, резкими запахами. Однако тепло в виде капустного листа на грудную клетку, никто не отменял там теплые картошечки. Это, конечно, отвлекающие процедуры, но вот здесь, наверное, и есть их место. То есть они в помощь родителям для того, чтобы малыш быстрее откашлял свою мокроту. Снять, конечно, тревогу, вот эту тревогу и мамы, и малыша помогают, поскольку когда мама заботится о малыше, когда мама проявляет свою заботу в каких-то мероприятиях, которые она выполняет, это тоже важно и для малыша, и для мамы. Лекарственные средства, которые мы назначаем. Вот мы перешли, наверное, к самому главному.